А ты опять сегодня не пришла, а я так ждал, надеялся и верил, что зазвонят опять колокола, и ты войдешь в распахнутые двери. Перчатки снимешь прямо у дверей, небрежно бросишь их на подоконник. Я так замерзла, скажешь, обогрей, мне протянув озябшие ладони. Я их возьму и каждый ноготок перецелую, сердцем согревая. Ах, если б ты ступила на порог, но в парк ушли последние трамваи.